Всем привет, это с вами я, Алшас, я в музее динозавров. Громче. Я в музее динозавров с моим другом Якомбеком. Смотрите, это зеркало стоящие. А теперь вот как они были раньше. Ну вот и комиксы. Ну, я вот не уверена, морские. Есть такие морские. А есть еще обычные. Это уже мезозойский период, да? Как классно. На беззубика похож, да? Да. И еще тут есть носорог. Есть большой носорог. Выше слона. А это кто? Ужас. Мама, еще что? Ох, классно. Смотрите, он выше человека 2,5 метра, а мама 4, ну скажем, 5 метров и выше слона. А вот кости. Какого-то непонятного безрогого носорога. Это какие-то древние лошади. Я еще не знаю про динозавров настолько. Ну, это кость мамонта. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и ставьте колокольчик. Пока-пока.